Фахівці з американської косметичної фірми Амінодженезі стверджують, що розкрили таємницю старіння людства. Ні, бо то винен в усьому такий відомий продукт, як цукор. Саме його молекули запускають в клітинах процес руйнування протеїнів і відтак викликають початок старіння. Тож вчені пропонують усім, хто стежить за своєю зовнішністю, дотримуватися омолоджувальної дієти, яка перешкоджає руйнуванню протеїнів. Більше про те, як залишатися активним та бадьорим якомога довше, розповість наша рубрика «Будьте здорові». Что нужно делать сейчас для того, чтобы грипп в случае заболевания прошел легко, нужно обязательно иметь все-таки в рационе э, белковую пищу, но не красное мясо и красную рыбу, а лучше белые. Они меньше дают шлаков и проще организм очищается в весеннее время. С другой стороны, нужно контролировать количество жидкости в рационе, потому что в случае заболевания гриппом каждый человек должен будет добавить 2-3 литра жидкости в свой рацион, чтобы иметь возможность охлаждаться, не перегреваться и не получить осложнение гриппа. Не со стороны легких ни со стороны сердца, ни мозга, ни суставов. Очень важно для иммунной системы, чтобы человек находился вне состояния стресса или правильно относился к тем стрессовым ситуациям, которые его окружают. Потому что любые стрессы подавляют активность иммунной системы и не дают возможность вырабатывать иммунитет ни по отношению к тем бактериям, вирусам, которые уже есть в организме, ни тем, которые могут сюда зайти. Спать нужно по потребности, и важно, чтобы вы высыпались, то есть качество сна должно быть хорошим. А для того, чтобы спать хорошо, ужин должен быть достаточно скромным, чтобы не перегружать пищеварительную систему, чтобы брать процесс гниения. А вот завтрак должен быть хорошим, полноценным, белковым. Тогда организм будет Хорошо работать, будет э, фактически вырабатывать нормальные антитела и будет готов к любой неожиданности в том числе и к вирусной инфекции. При первых признаках респираторного заболевания человек должен выпить стакан воды и э, перемещаться в домашние условия. Потому что, по большому счету, во-первых, это состояние опасно для него, во-вторых, для окружающих. Он служит источником инфекции, может заразить всех в своем окружении, вот, а э, находясь в таком положении, скажем так, не оказывая себе помощь или оказывая помощь жаропонижающими, он рискует своим здоровьем и своей жизнью. Потому что токсины организм таким образом вывести не может, а снижение температуры это не говорит, что человек вылечился. Инфекционный процесс, он начинается сегодня и продолжается выработка антител 5-7 дней. В случае, если человек почувствовал какие-то признаки респираторных заболеваний, он не может определить, это Простой ОРЗ ⁇ это какой-то ОРВИ или самый опасный из них ⁇ это грипп. Человек должен понимать, что лечиться он должен по максимуму. То есть... Чувствуешь первые признаки заболеваний, перемещайся домой, оказывай себе помощь, это тепло, это покой, это обильное питье, это практически исключение еды, и дальше занимайся дифференциальной диагностикой. Или вы вызовете врача, который тебе скажет, ты знаешь, ты испугался зря, это просто было легкое недомогание, иди себе спокойно работай. Или врач скажет, молодец, все правильно делаешь, лечи свой грипп и предупреждай те осложнения, которые могут возникнуть легко и просто. А осложнение при гриппе развивается в течение нескольких часов. Не нужно ждать их неделями, месяцами, годами, как при других заболеваниях. Осложнения возникают буквально в течение 1-2 часов. И первые признаки осложнений, они типичны, они совершенно спокойно проявляются. Когда температура пошла за 39 градусов, это уже говорит о том, что человек недостаточно пьет воду. Недостаточное количество жидкости вводит в свой организм, он не может охлаждаться. Пульс при этом будет в районе 100 ударов в минуту. Это тоже такая пограничная зона. Следующий этап. Температура может повышаться после 39, но у меня был случай до 45 градусов поднялась температура. Пульс при этом перемещается в диапазон до 130 ударов. Это очень опасная зона, которая чревата осложнениями. А как только пульс пошел за 130, к сожалению, уже нужны реанимационные мероприятия. При гриппе осложнение развивается буквально в течение 1-2 часов. Вот стоит человеку не пить достаточное количество жидкости, у него возникает проблема. И самое опасное время это утро. Потому что днем человек пьет жидкость, все нормально, вроде как все идет хорошо, ночью он обязан не спать, а пить в примерно стакан жидкости в течение часа. Каждый час проснулся, выпил, опять лег спать или дремать. И вот так, если человек будет делать, то к утру он станет без осложнений.